Всем привет! Вы на канале Дело мастера боится. В этом видео я покажу, как отремонтировать духовой шкаф фирмы Asel, если он не греет. У нас есть духовой шкаф фирмы Asel, модель AF0023. И вот в недавнее времени он перестал греть. Сейчас проверим, как это себя проявляет. При включении питания лампочка питания не загорается. Никаких признаков работы нет. Разберем аппарат и посмотрим, в чем проблема. В первую очередь необходимо снять блок управления. Для этого с помощью плоской отвертки поддеваем сверху этот блок и аккуратно вынимаем из своего крепления. После этого отгибаем по бокам эту плату и слегка сдвигаем вверх. Теперь можно механизм достать в сборе. С помощью мультиметра проверим исправность тенов нагревания верхнего и нижнего. Подсоединяем щупы к выводам тенов. Верхний тен исправен. Здесь есть такая минеральная вата. Необходимо слегка ее сдвинуть для того, чтобы добраться до разъемов проводов. Вот здесь внизу второй тен. Проверим его исправность. Как видим, тен исправен, мультиметр показывает целостность цепи. Будем искать проблему в плате управления. С помощью мультиметра проверим напряжение на подводных проводах от цепи электропитания. Включаем его в сеть и проверяем. Здесь провода электропитания, это коричневый и синий провод. Напряжение 220 вольт. Значит, сюда напряжение от провода электропитания поступает. Будем искать проблему дальше. После этого с помощью мультиметра проверим целостность этих контактов. Здесь есть самый нижний переключатель. Он отвечает за включение верхнего и нижнего тена. И есть небольшой подгар на пластинах. Поэтому я проверю сопротивление между проводом и этим контактом, который замыкает цепь. Один конец щупа я подсоединяю к проводу электропитания, который идет снизу, а второй до контактов, которые есть вверху. Как видите, на самом основании контакта цепь есть, а вот уже на контакте нет. Цепь разорвана. Таким образом, можно увидеть, что здесь нарушение контакта между этой прижимной планкой, которая подключена к проводу, и пластинкой, которая включает и выключает эти контакты на тенах. Сначала я демонтирую ручку. Здесь необходимо снять пружинку нижней части, и ручка снимется. Пружинку я потом одену на свое место. Вот эта пружинка. Ну и оденем потом на свое место. Ну вот так вот должна стоять. И после этого мы снимем выключатель, отжав фиксаторы. Вот он снят, теперь легче будет с ним работать. Отсоединяем контакты, не забыв сфотографировать выводы, чтобы потом не перепутать. Отсоединяем все провода от переключателя, нажав фиксатор, который есть на разъемах. Для улучшения контакта между этим прижимом и пластиной я слегка подогну эту пластину с помощью молоточка и попробую припаять
контрольно оловом еще эту пластину до контактов, чтобы не было большого переходного сопротивления тока. После этого проверим переходное сопротивление между пластиной и контактом. Как видите, переходного сопротивления почти нет. Но я еще контрольно пропаяю эти контакты, чтобы такой проблемы не было в дальнейшем. Окислы я контрольно почищу с помощью смазки аналога ВД-40. Она хорошо снимает окислы. С помощью маленького надфиля также почистим контакты в месте примыкания, чтобы не было нагревания и большого переходного сопротивления. Очень нежно, аккуратно, чтобы как можно меньше повредить покрытие, и они не окислялись в дальнейшем. Затем с помощью паяльной кислоты хорошо почистим эти разъемы и спаяем их между собой. Я сюда на контакты капну немножечко ортофосфорной кислоты, чтобы снять лишние окислы, которые здесь появляются при нагреве металла. Затем промоем эту кислоту водой, чтобы не было дальнейшего окисления металла. И пропаяем контакты с помощью олова. После этого еще раз проверим переходное сопротивление между контактами и пластиной. Оно стало минимальным. Значит, можно промывать остатки кислоты и устанавливать все на свое место. Вот остатки ортофосфорной кислоты смыты. Осталось его подсушить и установить на свое место. Для облегчения вращения этой ручки я смажу вот эти выступы с помощью технического вазелина. Так будет вращаться намного легче. Устанавливаю на место переключатель до фиксации. Устанавливаем ручку с другой стороны. Я ее смазал слегка смазкой, чтобы легче заходило. И подключаем все разъемы к этому выключателю, как вы запомнили. И после этого аккуратно монтируем эту всю плату управления на свое место. Заводим эти рожки в паз с одной и с другой стороны. Протягиваем вниз, слегка выгибаем и фиксируем с двух сторон. Осталось проверить, как работает духовой шкаф. Включаем оба нагревательных элемента и таймер. Лампочка засветилась, питание. Осталось подождать, пока духовка нагреется и выключится. Заработал часовой механизм, который замеряет время работы духовки. Откроем духовку и попробуем
состояние нагревательных элементов. Они должны быть горячие. Горячие. И нижние, и верхние. Значит, духовка работает в штатном режиме. Вы были на канале Деломастера Боится. Смотрели видео о том, как отремонтировать духовой жарочный шкаф фирмы Aselь, если он не греет и не работает. Пишите свои замечания, комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами. Всем пока.